сначала идет интенсивная химиотерапия. То есть ее срок это 9 месяцев. Но это 9 месяцев применения препаратов интенсивной химиотерапии. Да. Плюс применяйте препараты, идет последствия у самого, то есть организм дает определенные сбои, то есть у него не выдерживают, это а дает различные заболевания. Выходят то грибковые инфекции, то какие-то, в общем, разные инфекции, которые проявляются где угодно на теле ребенка. И, соответственно, на это время пристанавливается химиотерапия, и она затягивается, то есть уже это не 9 месяцев может быть, а гораздо больше. Это уже зависит от каждого ребенка по своему. Ребенок находится полностью на лечении там. Три месяца, месяца, мы вообще не вылазили в больнице, то есть полностью находились там. Ребенок пожелает больницы, он вводит препараты, химиотерапию, Ну Химиотерапия сама это просто флакон с лекарствами, которые вводят внутривенно, через капельницу. Ребенку 3 года. Мы в основном это детки мы... Значит, идет, пром, промывается ребенок, тоже под капельницей, без перерыва находится постоянно под капельницей. Сначала будет лекарством, потом его промывают физрастворами, и это все длится. В принципе, все, все это время. То есть его иногда отключают от аппарата, то есть он постоянно ходит с капельницей, либо с аппаратом передвигается, и так, и так продолжается 9 месяцев. Есть, ну, есть небольшие перерывы несколько дней, когда нужно, чтобы организм отдохнул от терапии, но это буквально где-то там где пару дней, где неделя, неделя. И в таком вот режиме ты постоянно находишься там. И все все находятся в этой больнице в таком вот напряженном режиме. После прохождения значит, вот этого курса это его, он рассчитан на 9 месяцев, но у каждого это затягивается по разному Если все проходит благополучно, то его выписывается и дальше проходит лечение уже поддерживающей химиотерапии на таблетках, находясь уже дома. В общей сложности 2 года длится это лечение. Но все это, естественно, идет дома, он находится, но на препаратах. Это та же в таблетках. А сколько коштуют препараты, например, от, С какими ценами вы за что уходите? Ну вот сейчас мы принимаем, вот мы находимся на поддерживающей химиотерапии, значит, один препарат стоит одна баночка, стоит почти 2000 гривен это одна баночка, то есть она уходит, а в зависимости, мы сдаем анализы раз в неделю и назначают нам эту дозу лекарства, ну то есть это меньше, чем на месяц. Лекарства, да, это, мне это одно из лекарств. И еще и есть одно, но немного дешевле. Но это уже поддерживающий химиотерапию. Я одна с девочкой со своей. И в основном, в принципе, то есть на наших зарплатах, и тем более работа при находясь в больнице нереально. Ну, а деньги откуда собирать нужно. Вот, то есть как бы все, кто попал в эту ситуацию, у кого дети -то заболели, то есть он заболеванием, это как бы ну, безумно тяжело как-то выйти из этой ситуации, чтобы и были какие-то деньги. И при этом нужно находиться с ребенком, и все равно либо как-то работать, либо где-то брать эти деньги. То есть, понятное дело, что без помощи государства, и без помощи волонтеров, которые предоставляют, есть, Это просто не